и его настроение. Слон потерял настроение в 10 часов воскресенья. Упало его настроение и попало в бочку варенья. Слон ходил и ходил, настроения не находил. Ходил он весь день, как тень, и думал, что он слон чересчур неуклюжий, слишком большой. Что зайцу лучше, ему хорошо. К примеру, звери играют в прятки. Заяц в кусты, и все в порядке. Слона из куста видно. Слону, конечно, обидно. Жить слону очень сложно. Надо ходить осторожно. Наступить на кого-нибудь можно. Раздавить кого-нибудь можно. Получается, жизнь слона огорчений одних полна. А заяц к слону стучится. Мчится за мной волчица. Слон говорит, прошу к нашему шалашу. Мы, говорит, вдвоем. Чайку, говорит, пьем. Заяц ему не до чаю. Но, говорит, не чую, как ноги унес я давеча. Доля ты наша, заячья. Заяц вздыхает, плохо нам, плохо нам, хорошо слонам. Слону, к примеру, волк попадется? Не слону, а волку плохо придется. Думаешь об одном, хочется быть слоном, коль говорить по душам. Слон не поверил ушам, и от большого волнения слопал бочку варенья. А в этой бочке варенья было его настроение. Варенье было клубничное, настроение было отличное. Слон как захохочет, как тут заяц подскочит. Голос слоновый, грубый, как будто ревут трубы или какое чудовище. Заяц думает, вот еще. Нет уж, думает, братцы, лучше в зайцах остаться. В зайцах тоже не худо. Пойду, говорит, покуда. Конец.